Идея пришла после того, как э, поздно дали отопление и прошел очень сильный косой дождь. Вы видите, в каком состоянии находится дом плачевном. Залило все стены, э, начали цвести в квартире стены очень сильно. КП основания никак не реагировало, ни на письма, ни на, вызовы, ничего не делало. Вот. Накопил денег и, соответственно, как была теплая погода и свободная бригада, вот, организовал утепление стен в этой квартире потом захотелось сделать что-то такое чтобы жителям этого района было приятно ходить гулять и смотреть на фасад этого дома ввиду того что район здесь пролетарский как мы знаем у нас сейчас пытаются нас овощами сделать вот... некоторое руководство заводов крупных то хотелось изобразить рисунок такой который бы действительно Поднимал моральный дух всех людей, может быть, даже которые не понимают преимущества действительно украинского вектора теперешнего. Ну, я рисую казака, оказался через запись в типичном Запорожье. Станиславу нужна была помощь в оформлении, утепления в атлетическом стиле. Ну и мы сидели, выбирали эскиз. Ну и получилось, что сошлись на двух мультиках. Жил-был пес и как казаки.